Вы заметили, насколько глупое общество, что с появлением так называемого коронавируса опасно на улице стало чихать? Ну, кашлять, ладно, это само собой разумеющееся, хотя курильщики посчитают, что это совершенно неравноценная вещь происходит, и они кашляют каждое утро с утра. Каждое утро с утра, простите за этот каламбур. Вот, но самое интересное, с наступлением весны, ну, иногда бывает, я почихиваю, да, и я заметил, как люди косятся и как люди сторонятся, и у меня, знаете, возникает такое мнение, что возникает ощущение, скорее, что эти люди готовы дать мне по голове, поджопника, я не знаю, выгнать меня из помещения, выгнать меня вообще куда-нибудь, сослать на галеры. О чем это свидетельствует? На мой взгляд, это свидетельствует о недоразвитости общества. Я, в принципе, всегда считал, что общество – это лишь стадо овец, покорных овец, не баранов, потому что овцы ходят за бараном. Но, в общем, делайте выводы. Мы живем в то время, когда даже чихать на улице стало опасно. И, к сожалению, это правда. Берегите себя, подписывайтесь, пишите комментарии, репостите видео. И не чихайте. Будьте здоровы.